Йоу, всем здорово, народ, всех приветствую. Сегодня будем с вами играть за девочку Альтушку. Первая моя катка за нее, новый персонаж. Но, кстати, она получилась невероятно сексуальная. Да, я даже не про девочку, а про саму катку. На самом деле, арт вот этой вот единорожки мне не особо зашел. Но все, что касается ее мувмента, перекаты, скольжения, то, как она тычку делает хэвиком, это прям вообще невероятно хорошо они сделали. Короче, по стилистике... На самом-то деле очень, посмотри, просто на шпагат садится во время переката. Ну как это? Как это может мне понравиться? Да, стилистически супер приятный персонаж. И по геймплею. Я вот тоже одну игру сыграл. Первое впечатление очень положительное. Сейчас мы за этим всем понаблюдаем, соответственно. Начнем с тычки. Да? Летит достаточно медленно, но здесь есть прикольчик. Во-первых, она рикошетит от поверхностей один раз, насколько я могу судить. И есть смысл просто целиться не в модельку персонажа, а ему под ноги, как бы. И если ты даже промахиваешься, но твоя тычка рядышком где-то прилетела, она потом отрикошетит и прям в персонажа залетит. Поэтому, да, цельтесь в ноги к вражеским героям. О, смотри, просто рогом ее быданул. Прикольная анимация, да. Неприятно, естественно, добивать крипов. Ну, то есть вот эти сверки, которые вылетают этой тычкой, ну, очень долго, во-первых, налетит и как-то по касательной, по дуге такой, да, движется. Так что именно добивать сферки неприятно, но можно, понятное дело. Так что, в принципе, если с кем-то онлайне стоите, можете поделиться так, что ваш тиммейт пусть сферы ломает, а вы будете дамажить вражин. Ну, смотри, в принципе-то урон солидный. Урон присутствует. Можно понаглеть, когда у вас появляется второй спелл. Это щит, соответственно, который блокирует урон определенный. И если его вам ломают, он взрывается, наносит доп урон по противникам в процентном соотношении от вашего щита. И еще и немоту накладывает. Так что если противники ваш щит ломают, и в это время вы находитесь рядом с ними, то вы еще и как бы доп депос наносите. Если ваш щит не ломают, то он и не взрывается, то есть урона нет, и немоту не накладывает. Но, соответственно, зато вас просто в это время не бьют, как бы тоже приятно. Первый спелл. Такие блестки, которые мы выкидываем, дает нам лайфстил. Самый неприятный, наверное, спелл из ее арсенала, потому что он очень маленькую рейнджу имеет. Вы его не можете далеко кидать, только в упор. Ну и дамага особо вам не добавляет, но как бы именно в файте, знаете, когда вы там врываетесь, допустим, в толпу вражин, нажать первый ради лайфстила, ну да, это нормально. Так, по мне многовато с депаса залетело, нажимаем щиток, выходим, ловим хилки, нормально. Как будто бы загуляла здесь вот эта вот пулеметчица, я вот не помню, как зовут этого персонажа. И вампиршу как тоже зовут, не помню. Ну ладно, это мы со временем выучимся. А, кстати, да, еще один приятный момент, то, что у нашей подруги по дефолту 4 энергии имеется. То есть не 3, не 2 ползунка, а целых 4. Это тоже хорошо. Значит, билдачок, который вот сейчас вы видели, опять же, я скопировал просто какую-то сборку у какого-то пацанчика, я ее прочитал, мне прям все понравилось, то, что он берет. И вот первой же шмоткой сейчас я покупаю такую вот лошадку, чтобы у меня еще одна полоска была. По итогу у нас 5 полосок на момент. И это невероятно вкусно, невероятно приятно. Ультимейт, соответственно, да, не проговорил про ультимейт, пока у нас его нет. Ладно, сейчас немножко подождем. Значит, смотри, попал первым, получил лайфстил, нажал, соответственно, щиток. Поэтому даже после того, как мы убили противника, ну... Ай, забодал обоих, найс. Чисто забодал. Так вот, нажал щиток, меня в это время били, соответственно, щит сломали, он взорвался, доп урон, опять же, как я и говорил, немота была наложена на противников, ну и, в общем, все приятно получилось. Кстати, тычка у вас, если вы первый раз попадаете в противника, потом тоже баунсит. Как сейчас вы могли видеть, я бил крипов и сразу же дамажил 2 крипсонов за одну автоатаку. Тоже, соответственно, этим нужно вам пользоваться, если планируете за нее играть. Значит, не проговорил по третий спелл. Это вот сейчас я его нажал. Вы выбираете область, туда прилетают кинжалики. И с небольшой задержкой взрываются, наносят урон. И что более приятно... Сейчас, подожди, тут надо жестко убежать. Отходим, отступаем. Не понял я здесь, почему, короче, решила засейвиться противник. Надо было просто ему рашить в нас. У меня 140 хп, у моего тиммейта тоже не все хорошо. Как-то решил препятствие отыграть, поэтому я в ульту не попал. Так вот, третий спелл, да. Вы наносите депос и также получаете себе стак, который усиливает ваш спелл пауэр. И висит он, по-моему, 25 секунд, насколько я помню. И имеет несколько стаков. По итогу вы, допустим, попали раз третьим спеллом, он откатился, нажали его еще раз попались. У вас будет 2 стака на повышение вашего спелл пауэра. И так по итогу можно разогнать очень себя нехило. Плюс потом при прокачке у нас появляется несколько зарядов на третий спелл, и суммарно это все очень
и очень солидно выглядит. Можно будет прямо в файтах спамить этой кнопкой, которая и дамажит, и еще больше вам депоса дает потом при попадании. Короче, невероятно вкусный персонаж получился, как по мне. Если вам такой геймплей нравится, то, соответственно, используйте, играйте. Ультимейт. Ультимейт выглядит как ульта Лича в доте. Кто шарит, тот шарит, соответственно. Вы кидаете сферу, она прилипает к противнику, и если рядом с ним есть противники другие, то она будет рикошетить между ними, соответственно. Так, тут меня решили поймать на крипинге. Если противников, при броске ультимейта нету рядом, то сферка все-таки не сразу пропадает, а немножко висит и ждет, пока ваш таргет подойдет к другому, соответственно, игроку с противоположной стороны. Скорее всего, вы знаете, как выглядит ульта Лича, поэтому да. Тут все достаточно просто. Еще одна, кстати, фишка с ультимейтом связана и с нашим щитом, с нашим вторым спеллом. Когда вы прокачиваете второй спелл на максимум, ульта может рикошетить между вами и между противниками, соответственно. Вот, ты видишь, кинул ульту, и сферка висит возле этой девочки, и никуда больше не перелетает. Все, сферка пропала, потому что не было рядом противников никого. И если бы рядом с ней сейчас был какой-нибудь еще один вражеский персонаж, то моя ульта баунсила бы между ними, соответственно, и дамажила этих противников, да. А если бы у меня был прокачан щит в максимум, то ульта рикошетила бы между мной и, соответственно, тем самым противником. Нам лично депос ульта не наносит, понятное дело, когда к нам прилетает. Так что, в принципе, прокачку можно следующим образом абузить. Вы сначала максите себе второй спелл, чтобы у вас была вот эта дополнительная возможность, да, раскачать ультимейт. Потом максите третий, и только потом уже в первый выходите, потому что как будто бы, да, первый спелл у нас такой самый малоиспользуемый, что ли. Окей. В принципе, у нас все неплохо на лайне, пару раз их убили, сами не физим. Посмотри, как много у нас поинтов на мувмент. Йоу, если бы я еще умел этим делом заниматься всем, да? Ладно, не обессудьте, у меня какая? Катка 10-я, наверное, в принципе, на аккаунте. Поэтому пока что с мувментом я на «вы» общаюсь. Приятно то, что можно очень быстро вот этот кемпик подкачивать. И, в принципе, любые кемпы. Учитывая, да, что у нас на баунсе тычка, это прям вообще невероятно вкусно. Вам нужно стоять, получается, по прямой линии к крипам, если вы хотите их фармить. Тут меня хотели закрыть, у противничков не получилось. Окей, найс. В принципе, ждем отката ульты. С ультимейтом у нас невероятно много урона. Особенно, если противники кучкуются и стоят рядом. Прям очень солидно получается это все дело разогнать. Опять же, под третьим спалом, под нашими бафами. Вот видите, у меня слева от хитпоинтов сейчас висит баф со стаком 1. И вот только что он пропал. Потому что я больше не попадал третьим спалом по противничкам. Я так понимаю, немножко убрали зиплайны, что ли, в стадию лейнинга. Теперь нельзя их абузить или что? Не то, чтобы я это раньше особо умел делать. Видишь, я уже пару раз за катку хотел на зиплайн вскарабкаться, а его нету. Хотя крипы вроде наши были под вражеским табором. Немножко у нас темп сбился у игры. Как сбился? Просто противнички решили оставить наш лайн. Так, ультимейт от вражеской вампирши. Подвыйдем немножко, депос особо не получаем. Тут еще так вот неприятно, то что постоянно вот эти турели нужно ломать. Но ничего, не проблема. Нажимаю спелл. Второй щит. И вот, смотри, пошел ультимейт. Видишь, баунсит между противниками. И посмотри, как много депоса. Просто невероятный урон. Вот в такие ситуации прям очень хорошо раскрывается ультимейт. Когда, видишь, я их поймал на том, что не было крипов вражеских. И как бы просто в них нажал W. Они потеряли позиционку из-за этого. Скучковались вместе. И ульта прыгала между двумя вражескими игроками. И по итогу одного мы из них убили. Поэтому да, если ульта прыгает по тем таргетам, которые вам нужны, урона действительно до хрена. Что вы могли, соответственно, сейчас наблюдать. Пойду сломаю, соответственно, автомат. Потому что хпшки все-таки маловато, хочется сейчас отойти на базу, плюс у меня деньги уже скопились на деньджата. Забрали вражеский автомат. В идеале можно сейчас еще союзный автомат тоже забрать, и все. Сбегать на базу, там купить предметы, порегениться. Так что по откату ультимейта можно прямо лютую суету наводить. В идеале, конечно, да, с прокачанным, опять же, щитком, как я уже сказал. Но если щиток не прокачанный, в идеале находить такие моменты, когда два противника, допустим, рядом скучковались, крипов вражеских нету. Я вот, кстати, не знаю, приоритет у ульты на героев, на крипов
Или, в принципе, приоритета нет, и там рандомно отскакивает шарик. Без понятия. Инфы такой у меня пока что нет, и за одну игру я за этим моментом особо не уследил. По сборке нам рекомендуют именно с хайграунда начинать файты. Ну, оно и логично. То, что ты как бы ты сверху вниз стреляешь, у тебя тычка отскакивает, и в любом случае к противнику будет залетать. Ну и проще. Понятное дело, с ХГ по противнику отыгрывать. Здесь вот снова наперед кинул, соответственно, мой третий спелл, и по итогу это, да, оказалось правильным, потому что я попал по вампирше по итогу. Ну и по сути вот именно, да, третий спелл в идеале кидать прямо заранее, предугадывая мувмент противника, в какую сторону он побежит. Потому что задержка достаточно большая на самом-то деле. Не особо она приятная, но не то чтобы прям очень критичная. На первым словом попали, можно тут, я думаю, подрашить. Но не слишком сильно. Оставил, так сказать, на своих тиммейтов задачу в убийстве. И вот у меня есть ульта, посмотрим. Сейчас очень идеальный момент, да, все. Пошла ульта, убийство раз. Много депосов, в принципе, дали. Здесь неприятно получилось, так что я подобрал урну, не смог бить. Да, в моменте не отследил за этим. Но вот, опять же, та самая ситуация, которую можно считать идеальной для выдачи ультимейта. Файт Тима на Тиму в узком переулке, когда противники просто вынуждены стоять рядышком, и при этом нет каких-то крипов, которые могут депос с вашей ульты в себя впитать. То есть прямо сейчас был идеальный сценарий для нашего ультимейта. Плюс ко всему, кстати, у меня вот прокачан теперь третий спелл, видишь, у меня 3 заряда появилось. Это тоже прям хорошо по итогу. Нам позволяет и быстрее настакивать пассивку, и сам депос, естественно, тоже выдавать усиленный. Вот зипки сбивать на ней будет практически невозможно. Если вы видите, что кто-то по зиплайну катится или убегает от вас, попасть вот этим очень долгим проджектайлом, который вашей вот тычкой, ну, является, практически невозможно, как по мне. Либо нужно покупать какой-то артефакт на скорость тычки, либо даже не пытаться. Потому что очень долго летит снаряд, и да, зиплайн вы навряд ли собьете. Снова решил подфармить кемпик, потому что снова мне нужно бежать на базу. Невероятный мувмент показываю. Но это как бы дело нажимное, да. Надо потренировать мувмент. Блин, как же она прикольно все-таки в анимациях своих разнообразна. Тут она ножкой цепляется за зипку, которая ведет, соответственно, горизонтально по лайнам. Если на вертикальную зипку используют, там тоже другая анимация. Подкат в шпагате. Невероятно. Так что да, данный герой не саппорт, а прям такой полноценный маг, который еще может вперед побежать, повампириться, потанковать. Очень плотный маг с достаточно большим количеством депоса, да. Ни хрена не саппорт, даже не близко. А, или у меня появилось несколько зарядов на третий спелл, потому что у меня какие-то шмотки появились. Вот тут, конечно, да. Надо еще в этом моменте будет разобраться. Усиленная тычка, когда она рогом бьет, тоже интересно достаточно выглядит. Ну, прикольный перс, прикольный. Я, если честно, изначально был скептически к ней настроен, когда только арт видел. Но по факту приятно был удивлен, когда впервые, да, потестил в игре. Не боимся фармить, учитывая, что противникам эти автоматы не нужны. Заберем, значит, их себе. Дополнительные статы лишними не будут. Щиток, кстати, можно обузить, да, когда вы еще и крипов фармите, потому что вы, соответственно, депос не получаете. И вот такая вот двойная тычка тоже между крипами летит, про которую я говорил. Еще раз данный момент подчеркну. Надо бы мне в мувмент свой качнуть, и будет прям вообще невероятно флексово, я думаю. Потому что сейчас я как бы, знаешь, по наитию играю. Конечно, видел там парочку видосов, именно как просто люди что-то рассказывают, и на фоне у них идет видеоряд, где они там мувмент различный демонстрируют. Там, конечно, супер флексово можно делать. И между лайнами быстро, через вот эти вот воздуха такие штучки, через вентиляторы передвигаться. И в целом обузить тычку, допустим, чтобы резко направление менять. Ну, вот эту силовую тычку. Короче, да, мувмент в этой игре — это прям отдельная часть геймплея. Надо бы его качнуть. Тут я вот немножко профокапился, да, слишком поздно ударил. Не залутал бонусы. Ну ничего, бывает. Бывает, все. ХПшки у нас мало, снова идем на базу.
подфармив крипсонов предварительно. Кстати, да, если вы, соответственно, не любите аимить и играете, допустим, за персонажей, которые либо с милишки бьют, либо, ну, там, знаешь, особо от тычки не зависят, по сути, можете попробовать и данную единорожку, потому что хоть у нее тычки и дамажат на самом-то деле, и дамажат действительно много, именно целиться прям супер как-то конкретно на ней не надо, потому что, да, вот эта механика отскока позволяет вам даже при промахе нанести спокойно урон. Чуть-чуть подскипаю, буквально пару минут пролетело для вас незаметно. Большой кемпик, тоже, кстати, можно фармить. И я тут еще фишечку узнал. Йоу, я прогрессирую, смотри. Во-первых, можно, понятное дело, да, через щиток, там, через двойную тычку пообузить это все дело. Но потом, когда остается большой крипс, вы можете вот так вот отойти за преграду и просто от правого плеча, не получая урон совсем, забрать кемпик. Ну не красота ли? Красотища. Лютейшая. Не забываем, очевидно, фармить лайны, потому что это самое прибыльное дело и действие, которое вы можете сделать. Если вы в соло забираете лайн, это прям максимальная, да, прибыльная вещь по, ну, опту, по душам. Соответственно. На меня тут выходит. Нажимаю ультимейт, потому что понимаю, что сейчас и слизнюк тоже будет ближе подходить. И смотри, пока я убегаю, глянь на хпшки противников. Просто... По 50% практически каждому. Ну ладно, окей. У слизнюка я снял 30%, у девочки-альтушки 50% хп снял. В общем, до хрена урона просто с ульты по ним залетело из-за того, что они вместе состыковались. А я при этом практически ни хрена не потерял. Тут в voice-чате, короче, мы договорились с моими тиммейтами, что они уже подходят к нам ближе, поэтому я начинаю агрессивно дальше в них вот так вот заходить. Попадаем первым спалом, теперь у нас есть вампирик, это отлично. Вот здесь вот эти максимально душные скелеты от девочки-альтушки меня преследуют. Но куда она сама идет, я не знаю. Слишком далеко она, конечно же, здесь меня решила почейзить и за это поплатилась. Все, надгробие сломали, девочку тоже так же отправили в таверну. Дядю Вову, по-моему, да, нашли, или как там никнейм был у слизня вражеского. И все, сейчас мы, по идее, должны с Тимой уже идти ломать Т2. Волкера, если я правильно помню, как он называется. В общем, следующую вышку. Сейчас должна быть суета у нас, потому что вот это вот неприятная, конечно, максимальная тема, когда ты его бьешь, он еще раскидывает огромное количество луж, что-то все дамажит. Ничего, нормально. Не забываем настакивать себе пассивку на увеличение спиритического депоса. Понятно, в идеале дело третьим спалом не промахиваться. Хотя, опять же, говорю, что попасть им не всегда просто, потому что, да, задержка достаточно высокая. Тут меня сбивают зипки. Это может неприятно для нас закончиться. Но благо есть у меня щиток, он как бы откатился. Поэтому слишком далеко, конечно, я сейчас отбегать не буду. Будем смотреть ситуации. Потому что, с одной стороны, вроде хочется подвыйти, но с другой стороны, кнопки есть, ульта с короткой дэш, кстати, тиммейты рядом, и можно суеты вроде навести. Но первым здесь я идти не собираюсь. Вот про что я говорил. Вот вдаль, вот так вот за нее стрелять ну просто невозможно, да? Видишь, насколько долго летят тычки, и вот представьте, если бы сейчас, допустим, противник убегал на зипке. Ну, как попасть? Абсолютно невозможно. Тычкой попасть вдаль, по противнику, который на зипке, это забудьте, да. Кстати, урона у меня с автоатак уже реально до хрена. И вот сейчас будет для нас момент. Потому что, смотри, у меня, во-первых, прокачанный второй спел, мой щиток. Я его накладываю, кидаю ультимейт. Видишь, он между мной и противником тоже перескакивает, соответственно. Так что в идеале мне сейчас вот этого пацанчика убить. Дядю Вову, окей, мы похоронили. Но моя команда здесь тоже как бы отправляется к праотцам. Сейчас можем еще с девочкой-вампиршей посражаться, но слишком много противников. Тут и волчица, и девочка-альтушка. Они сломали мой щит, и на троих накинулось безмолвие. Получится ли у меня выйти? Нужно показать невероятный скилл-мувмент. Отпустите. Плиз. 100 хп. Кстати, настакано у меня 4 заряда на усиление моих спирит депосов. Походу выпустят меня все-таки, да. Получилось улизнуть, найс. Это, кстати, супер приятно, потому что если бы я сейчас помер, для нас это было бы нехорошо, учитывая, что у меня топ-1 нетворс, я так понимаю. По крайней мере, тимы точно. И стрик большой, я давно не умирал. Или вообще ни разу не умирал. В общем, да, смерть была бы сейчас абсолютно не кстати. Закупился, значит, вернулся на лайн к своим тиммейтам. Сейчас попробуем почесть этого пацанчика. Кстати, у него что-то до хрена хп. Третья полоска уже. Я вот не знаю, вам нравятся вот эти плашки хп-бара, в общем, противника, когда слишком много полосок? Возможно, им что-то стоит придумать, не? Немножечко другое, чтобы более наглядно и читабельно было. Ну, в общем, тут вопрос, конечно, открытый. Волчица убегает от нас, ведет к своим тиммейтам. Видимо.
мы пока что ее почизим. Ну, посмотри, урона действительно много. Это еще учитывая, что я достаточно большим количеством именно тычек в нее автоатак не попал. Но все-таки и накапала на ульту, она превратилась в волколака. Будет сейчас нас чейзить. Мой хорошо тиммейт сделал, что, видимо, поймал ее на милишной тычке, да? Через парирование, через блок ее, соответственно, застанил, мы ее похоронили. Молодец. Ну, легенда. Так, тут нам в туза заходит. Щита нет, можно откиснуть, поэтому в идеале как-то здесь помансить, пожить. Щиток откидешивается, сразу же клацаю, выживаем. Найс, отлично. Отпустят Ли. Должны отпускать. Все, спокойно выходим. Найс. Но видишь, играем как бы не на очке. Потому что у меня вроде бы 400 хп, а вроде бы как-то хочется издалека вот этими тычками своими максимально неприятными для противника понакидывать. В этом плане очень похоже на геймплей красавчика. Именно по автоатакам. В том плане, что ты также не кидаешь их в противника напрямую, да, а пытаешься либо от стен, либо от потолка, либо от пола как-то забаунсить своими автоатаками и нанести депос. Да, автоатаки прям как у красавчика. Небольшой таймскип. Значит, я подфидил на правом лайне, полетел туда в соло и от двух героев вражеских, да, нафидел. Тут как бы ничего интересного. И сразу же полетел после реса на центр. Вижу, что загуляла, да, девчуха на миду. И ее вообще без каких-либо проблем изничтожаем. После чего, соответственно, на желтый лайн решил полететь к своей тиме, чтобы пофайтиться. И потом, в идеале, конечно, можно было бы даже какого-то Рошана забрать. Так, идеальный для нас момент. Нажал щиток, врываюсь прямо в самую гущу событий. И вот смотри, в упор вот так вот подходишь автоатаками, когда начинаешь стрелять, до хренища депоса. Попал кинжаликами третьим спалом, добиваю также героя. Найс, отлично. Вот за нее что приятно, то что ты вообще не то что не боишься побежать куда-то, да, на передовую, а ты даже хочешь это сделать, потому что если твой щит ломают, то это также и доп урон, и немота, и в принципе ты вот себя максимально комфортно чувствуешь прямо в самом эпицентре файта. Вносишь такой дисбаланс в команду противника, в их позиционку. И за счет этого еще и урон наносишь. А если и ульта есть, то это вообще забей. В этом плане, да, достаточно агрессивный персонаж. И мне это нравится. Плюс также тычки еще могут в этом файте отскакивать между несколькими противниками. Так что кайф. Кайф невероятный. Так, здесь что-то загуляла вампирша как будто бы. И вот, кстати, наглядный прямо сейчас был пример по тычкам, что они не лазергановые. То есть очень долго действительно у них скорость полета. И поэтому надо наперед, учитывая мувмент противника, стрелять как бы. Ну вот этот слизнюк, все. Мы его сейчас похороним, потому что, да, когда вы близко к противнику находитесь, ваши тычки, каждая из них попадает, это тонна урона, не знаю, колоссальная просто возможность для депса. Да, дядя Вова в очередной раз не совладал с нашей командой. Пошла ульта. Это похорон для противников просто. Посмотри, как же много всего, как много импакта с этого персонажа, боже. Огромный ауешный массовый депос. Вы еще сами... Плюс ко всему впитываете урона до хрена. Не, очень приятно играть за нее. Очень приятно. Я вот прям кайфую. Даже вот сейчас, когда пересматриваю, такие же ощущения возникают. Так, пережидаем Demolition Time. Немножко хп, конечно, я потерял. Ору в войс, говорю своим пацанчикам: давайте W нажмите, в противников там никого не осталось, но к нам сам подходит, я не знаю, зачем ты. Вражеский чел. Видимо, он уже в тильте. И решил как-то, видишь, в туза ко мне зайти, добить, возможно, но да, для него это, естественно, все скверно закончилось. И крипов вы еще очень быстро убиваете, я не знаю. Вам такое может либо нравиться, либо не нравится. Вот именно такой геймстайл, такие вот тычки, то, что они именно баунсят, то, что они отскакивают не напрямую, как бы стрелять надо. Мне заходит. Не заходит, я кайфую, ставлю лайк. Все, Колю здесь своим тиммейтом, что надо бы забрать Рошана в центре, убить босса. В идеале, конечно, еще какую-нибудь волчицу забрать, но как-то я посмотрел на мини-карту, а меня противники мои не сейвят, за мной не пошли, и я такой думаю, ну ладно, все, хрен с ним. Нам просто было видно, что можно волчицу еще перехватить и убить, я тоже им об этом сказал, но они как-то решили проигнорить. В принципе, ладно. Давайте гарантом просто заберем в центре босса, и тоже будет для нас все шикарно. Депоса по боссу тоже, соответственно, у нас нехило так. Ну, понятное дело, мы здесь всей командой. Ну все. Как будто бы на данном моменте игра для нас уже практически гарантом выиграна. У нас, во-первых, очень нехилое преимущество по валюте.
по душам у команды. У нас сейчас есть Рошан, и противники еще решили принять файт прямо сейчас над нами, да, в центре, при том, что у них одного героя нет. Слизнюк показался на левом лейне. Все, сразу же, просто инста-клацаем щиток, входим в файт и начинаем с автоатак преследовать волчару, дамажить его прям со всей строгостью. Не боимся умереть, потому что, естественно, есть рез. И вот сейчас, как будто бы ультой попасть было бы хорошо. Да не, забей, все, тут с автоатак просто тонны депаса. И волчару добили, и вампиршу убили. И можно еще подчейзить сейчас вот этих противничков. Плюс слизнюка попробовать тоже загасить, который тащит, соответственно, кувшин с душами. Я сейчас в моменте не понял, куда особо потерялась альтушка. Но так уж, да, оказалось, что она спряталась в комнатке. Там просто в киллфиде я не успеваю следить, кто именно умирает. Видишь, я к персонажам плохо привык. Мало известно мне, вот кто там как выглядит, как его зовут. Вот это вот пока неприятный момент, то что время приходится тратить на определение, кто жив, кто умер и так далее. Но со временем, опять же, это все пофиксится. Привыкну. И будет все шикарно. Данная шмотка, которая еще нам постоянно при прожатии с пыла полностью сбрасывает КД на наши автоатаки и дает ускоренную, ну, ускорение автоатак нам выдает. Это тоже невероятный кайф для данного персонажа. Вы начинаете просто быстрее стрелять своими сферками. И еще рестор тоже моментальный. Супер вкусно выглядит по итогу. Ломаем первое святилище. Противники половина в таверне. Поэтому особо бояться здесь нечего. Но огрызаются, поэтому я просто сейчас скину ульту, и нужно бы подвыйти, чтобы не откиснуть случайно, не хотелось бы умереть. Понятное дело. И издалека сейчас будем накидывать по противникам. Но посмотри, ульта там просто где-то сзади кувыркается. Ты накидываешь туда тычками, которые тоже АОЕшно дамажат. И по итогу просто фармишь депос. Хотя можно даже достаточно далеко стоять. То есть за нее, по сути, у вас есть два варианта геймплея. Да, вы можете и в милишке находиться, потому что у вас есть щиты, вампиризм есть, вы можете потанковать. И при этом вы можете издалека тоже совершенно спокойно накидывать, если этому способствует как бы позиция на карте. Тут мне кто-то... И вот не знаю, как меня застанило. Не особо я понял этот момент, но допустим. Все, решил я подвыйти, потому что хп маловато. Такое количество я не зарегеню, лучше просто через баду сыграть. Прям гарантом. Ну и как бы у меня 11,5 тысяч душ, да. И надо бы прикупиться, наверное. Такое, как будто бы решение будет здравое. Все, полетели в последнюю атаку, в последний пуш. Till the end, как говорится. И, скорее всего, да, уже навязывается такой файт тиму на тиму. Не спешу прямо сейчас куда-то вот именно, знаешь, первым номером идти играть. Хочется посмотреть на ситуацию, которая здесь вырисовывается. Поискать какие-то таргеты, отделившиеся, потерявшиеся в позиционке и так далее. Как же душат на самом деле вот эти турели, которые постоянно где-то стреляют, так коцают, как комарики просто. Вроде бы ничего особенного, но вот неприятно. Так, ну снова загулял где-то волк. Волка добиваем. Подстаненный сейчас слизнюк тоже отправляется. Ой, как красиво все получилось у нас по итогу. И еще и вампирши под автоатаки наши подходят. И просто долби в пол, стреляй, убивай всех. Гаси их. Найс, тимвайп практически. Только одна единственная альтушка у противника уцелела. Но здесь, да, здесь уже все. Хороший перевес у нас именно командный, потому что слишком много преимущества мы зафармили в прошлых игровых моментах. И как будто бы здесь проиграть практически невозможно уже для нас. Да. Все, летим добивать святилище. И пойдем в трон. Здесь с какой-то задержкой в меня прилетела тычка, видимо, так делать нельзя. Но опять же, это не на опыте я не знаю. Персонаж приятный. Понятное дело, я всего одну катку сыграл, как будто бы рано судить. Но чисто, предположительно, это может быть один из моих любимых пока что персонажей. В любом случае, желание за нее поиграть еще где-то вот каток 5 подряд точно есть. Ну, здесь решил, знаешь, так чисто кнопочки нажать, просто проверить урон в альтушку. Заметил, что на миникарте она у нас где-то сзади находится. И, соответственно, без шансов мы ее здесь загасили. Ну, понятное дело, у меня 41 тысяч нетворс. У нее 29 тысяч нетворса, и как бы тут уже что-то сделать ей было практически невозможно. Но тем не менее.
Так что ставлю лайк персонажу, мне максимально нравится. Вот пишите, что вы об этом думаете. Пробовали, не пробовали? Как вы к ней относитесь? Я в такую в команде себе хотел, да, увидеть. А еще лучше я хотел бы за нее играть, очевидно. Потому что ты не боишься вот прямо рашить и играть агрессивно. Вообще не боишься ни на секунду. По крайней мере, пока у тебя щит не на кулдауне. Когда щит уходит на КД, немножечко подсейвился, но он буквально, я не знаю, секунд 10 восстанавливается, и все. Ты снова можешь нажать W в противников. Приятно. Все. Победили волка. Надо уже трон доломать. Ну, конечно же, депос пофармить в приоритете. Ай, приятно, как. Не знаю, приятно. Что еще сказать? Победа была достигнута. Давайте посмотрим на послематчевую статистику. MVP нам не дали, что обидно на самом-то деле. И, кстати, не понимаю, почему, учитывая, что у меня больше всего лечения, больше всего урона по игрокам, больше всего убийств и больше всего нетворс. А где мой MVP, а? Почему я только ключевой игрок? Ну, мы, естественно, лайкаем всю свою команду, потому что хорошо играли пацанчики, мне не понравились. И на колы реагировали. Вот парадокс единственное, там в моменте, конечно, слишком много играл как бы соло, но пойдет. Вот такая вот стата, народ. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем прогрессии в дедлоке, всем на сегодня пока. Пишите ваш комментарий, что думаете про данную каточку соответственной. Все, всем удачи.